Всем привет! И перед началом этого видеоролика я хочу извиниться за долгое отсутствие на своем канале, потому что у меня случились технические неполадки с телефоном, и мне не давала камера снимать. Еще хочу сказать огромное спасибо за 200 подписчиков. И что ж, это топ-5 типов людей на море. Желаю приятного просмотра. И не забудьте поставить лайк. Первый тип – блогер. Неужели я наконец-таки дошла до этого моря? Так, надо камеру будет поставить около столика, а полотенце сейчас расстелю. Наверное, выберу себе здесь местечко. Так, достану полотенце. Ох, теперь уже можно загорать. Наверное, включу уже камеру. Нет, сначала закажу коктейль. Так, вот я и заказала коктейльчик. Можно теперь идти. Так. И всем привет! Вы попали на канал LPS Foxy Life. И сегодня я снимаю видео на море. Да, очень круто, мне нравится пляж. И да, кстати, я поехала в Абхазию, мне тут очень нравится. И вот такой вот тут вид очень крутой. Мне очень нравится лично. Второй тип – грубиян. Так, где тут мое место? А, вот. Так, вот, сейчас включу музыку на полную катушку. Извините, а вы можете выключить музыку? Конечно же нет. Вы что такое говорите? Это моя любимая песня. Вы вообще-то тут мешаете окружающим. Наверное, только вам я тут мешаю. Так что замолчите лучше. Так, ты тут не груби старшим. А мне вообще-то 20 лет. Что ж 20? А мне вообще-то 25. Ну ты старуха, конечно. Вот старая корга. Третий тип. Заботливый. Мама, скажи, почему я все должен носить? Потому что ты будущий мужчина, а я женщина. Ой, ну ладно. Мам, можно я пойду поплаваю? Ты что? Конечно же нет. А вдруг ты утонешь? А вдруг ты захлебнешься? А вдруг ты вообще заболеешь потом? Конечно же нет, ты не умеешь плавать. Но, мам, мне 12 лет. В смысле я не умею плавать? Так, ты при отце только плаваешь, при мне нет. Потому что отец за тобой следит. Так что нет, никаких плаваний. Мы пришли загорать. Ну, мама, ну пожалуйста. Нет. Все, загорай. Больше я с тобой никуда не пойду. Можно хотя бы что-нибудь купить? Ну хорошо. Четвертый тип. Обжоры. Вот скажи ты мне, зачем ты одел эту розовую кепку? Для девочек главное. Эта кепка не для девочек. Это также и для мальчиков. Пойдем. Ну какой ты пухлый, конечно. Сам на себя посмотри. Ты что тут разлегся? Давай вставай, нам еду надо покупать. Сам покупай мне. Ну ты, конечно, размечтался. Ну ладно. Вот тебе принес, сейчас себе принесу. Размечтался. И пятый тип. Капризные. Видишь, все из-за тебя, как ты долго собирался, уже солнце погасло. Не успеть даже покупаться и подзагорать. Я не виноват, это ты там долго собирался. Это все из-за тебя. Теперь нам придется ждать солнца и идти домой. Унеси эту тележку. Но я маленький, чтобы такое нести. Унеси, я сказала. Вот почему мой брат такой капризный, надоел уже. Сестренка, я тоже хочу полежать. Первые лежат старшие, старшим надо уступать. Вообще-то младшим надо уступать. Играй в свои игрушки. Ну что ж, на этом были все топ-5 типов. Я надеюсь, что вам это видео понравилось. И что ж, всем пока-пока. И спасибо за 200 подписчиков.